Элегантный электрический камин в классическом стиле. Скругленные углы. Идеально подойдет для спальни. Встроенный очаг 3D Fog с эффектом живого пламени. Очаг разработан по запатентованной технологии. Только в очаге 3D Fog внедрен эффект постепенного затухания и разгорания пламени. Используются инновационные световые технологии, благодаря чему огонь в очаге 3D Fog поражает своей реалистичностью. Уникальный дизайн очага с элементами ковки и имитацией копоти и сажи на кирпичной кладке. Дровница выполнена в виде точной копии тлеющих поленьев и углей. Имитация зольника украшена кованой ручкой. Есть возможность дистанционного управления с пульта. Работает только в декоративном режиме. Диагональ очага 25 дюймов. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого натуральным шпоном. Осуществляется немецкий контроль качества. Цвет белый шоколад.